Всем привет! Сегодня хочу показать, как сделать вино в трехлитровой банке. Все довольно просто. Берем трехлитровую банку, обычную. На нее надеваем крышку. В крышке делаем дырочку. В нее вставляем трубочку. Это может быть капельница или кусок кабеля, все что угодно. К ней скотчем приматываем полтора литровую баклажку. Тоже делаем отверстие, Зачем скотч, чтобы конструкция была устойчива и спокойно могли ее переносить? Как делаем саму вину? Берем ягоды. В данном, в данном случае это малина. Немного белой, немного красной. Когда мешаете белую с красным, тогда вино получается более насыщеннее и вкуснее. Что мы делаем? Берем толкушку и давим ягоды. Важно, чтобы ягоды были переспевшие. Тогда будет больше сока и вкуснее, соответственно, будет вино. Хорошо давим ягоды. Превращаем их в кашицу. Наши ягоды готовы. Теперь пересыпаем их в банку. Ягод примерно надо на трехлитровую банку. Литр-полторы, это если малины. Если вы берете виноград, тогда где-то самого сока около двух литров, два литра сока, литр воды. Вот, пересыпаем, пересыпаем ягоды. Важно, чтобы банка была обязательно стерилизирована, чтобы никаких бактерий, ничего там не было. Идеально чистая. Потому что можно потом получиться все что угодно, но не вино. Вот, мы пересыпали ягоды Их примерно получилось вот такое количество на дне. Где-то около литра самих ягод. Теперь добавляем воду. Берем емкость. Вода должна быть отстоянная и кипяченая, теплая. Почему нельзя с крана брать воду? Почему нельзя с крана брать? Потому что вода у нас хлорирует, и эта вода не подходит. Получается, вино будет со вкусом, его в соединении, вам это не нужно. Да это и яд. хорошо размешиваем сахар. Сахара примерно нужно в стакан 100 граммовый на 3 литровую банку. Можно больше, если положите больше, вино будет оно будет больше градусов. Вот, хорошо размешали сахар, важно, чтобы он растворился, и чтобы вода, теплая вода, была не больше 42 градусов. Если будет больше 42 градусов, ваши дрожжи на ягодах погибнут. Еще важно, ни в коем случае нельзя мыть ягоды. Ягоды должны быть просто собраны с куста и не мыты. Переливаем воду. Немножко разлили, но это не страшно. Обычный рабочий процесс. Добавляем еще воды. Вот. Примерно настолько не доливаем воды. Закрываем нашу емкость крышкой. И набираем воду сюда. Когда все будет сделано, вам нужно вино будущее поставить в теплое помещение и где-то три недели оно должно играть. Когда оно будет играть, здесь будут выходить газы, оно будет булькать и смотрите, пока оно, пока не перестанет булькать, оно должно быть здесь. Перестает булькать, вы его процеживаете, тоже так же самое берете баночку или емкость, где вы будете хранить, ее стерилизуете, обязательно стерилизуете через марлю марлю хорошо простирать чтобы она была идеально чистая убираем весь осадок чтобы была прозрачная жидкость ставим емкость допустим вот у меня вино вот такое вино ему уже год я его налил в бутылку через два месяца у него появился на дне осадок когда появляется осадок, вино надо слить осадка и убрать, помыть бутылку, простерилизовать и обратно его сюда вернуть. И потом оно может у вас храниться сколько угодно времени. Так, еще раз повторим: берем банку, хорошо ее моем, стерилизуем, давим ягоды, примерно где-то полтора литра, полтора литровую баночку ягод нужно малины. Малину лучше мешать красную и желтую, так вино будет вкуснее давим, добавляем воду с сахаром. Сахара нужно примерно вот такую чашку. Положите больше, вино будет крепче. Можете вообще сахар не ложить, оно будет не таким крепким. Но ну, в принципе ничего от этого не поменяется. Ставим на 3 недели. 3 недели ждем, оно играет и булькает. Когда перестает булькать, тогда процеживаем вину с осадка. Это, и через 3 недели это все сядет на дно. У вас будет чистая жидкость. Аккуратно ее сцеживаем, Емкость, которую будем хранить. Емкость перед этим хорошо моем. Стерилизуем, чтобы она была идеально чистая. Пробку тоже желательно, которую будете закрывать. Хорошо в кипятке 2-3 минуты проварить. Если это корок, пробка, ему, с ним ничего не случится. Закрываем. Храним 2 месяца, как минимум. Пока вино полностью осядет. С него осядут дрожжи, еще они будут. Еще раз их сливаем. Чистое вино, которое получится, уже можно ставить на хранение на полгода на год. Когда пить вино? Вино пьем где-то через 3 месяца после второго сливания. То есть это 2 месяца оно стоит. Сливаем дрожжи. Ставим опять. Еще ждем три месяца. Где-то примерно через полгода у вас получится очень вкусное вино. Еще важно. Вы держите год, оно будет абсолютно другим. Оно раскроется, станет приятнее на вкус. Вот у меня, допустим, вина есть. Этому вину уже где-то два года. Оно стало абсолютно прозрачным. Ну и, конечно, намного вкуснее, чем оно было сразу сделано. Все, всем спасибо. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. До свидания.